Здравствуйте, ребята! Ну что, узнали меня? Да-да-да, я Глухомань Чищобовна. Я тут живу. Раз вы ко мне в гости пришли, расскажу я вам русскую народную сказку «Лисичка-сестричка и волк». Ну что, готовы слушать? Жили-были дед да баба. И вот дед и говорит бабе: ты, баба, пеки пироги, а я запрягу сани, да поеду за рыбой. наловил рыбы и везет домой целый воз. Вот едет он и видит: лисичка свернулась калачиком и лежит на дороге. Дед слез с воза, подошел к лисичке, а она не ворохнется, лежит себе как мертвая. Вот будет подарочек жене. Сказал дед, взял лисичку и положил на воз, а сам пошел впереди. А лисичка улучила время и стала выбрасывать полегоньку из воза все по рыбке да по рыбке, все по рыбке да по рыбке. Повыбросила всю рыбу и сама ушла. Ну, старуха, Говорит дед: какой воротник привез тебе на шубу? Где? Там, на вазу. И рыба, и воротник. подошла баба к возу, ни воротника, ни рыбы, и начала ругать мужа. Ах ты такой-сякой! Ты еще вздумал обманывать? Тут дед смекнул, что лисичка-то была не мертвая. Погоревал, да делать нечего. А лисичка собрала всю разбросанную рыбу в кучку, уселась на дорогу и кушает себе. Подходит к ней серый волк. Здравствуй, сестрица. Здравствуй, братец. Дай мне рыбки, а? Налови сам, да и кушай. Я не умею. Эка, ведь я же наловила. Ты, братец, ступай на реку, опусти хвост в прорубь, сиди да приговаривай: ловись, рыбка, и мала, и велика, ловись, рыбка, и мала, и велика. Рыбка к тебе сама на хвост нацепится. Да смотри, сиди подольше, а то не наловишь. Волк и пошел на реку, опустил хвост в прорубь и начал приговаривать: Ловись, рыбка, и мала, и велика. Ловись, рыбка, и мала, и велика. Вслед за ним и лиса явилась. Ходит около волка, да причитывает: Ясней, на небе звезды, мерзни, волчий хвост. Что ты, лисичка-сестричка, говоришь? То я тебе помогаю. а сама плутовка поминутно твердит: Мерзни, волчий хвост. долго сидел волк у проруби, целую ночь не сходил с места. Хвост его и приморозило. Пробовал было приподняться, да не тут-то было. Эка, сколько рыбы привалило, и не вытащишь. Смотрит, а бабы идут за водой и кричат, завидя серого: Волк! Бейте его! Бейте! Прибежали и начали колотить волка. Кто коромыслом, кто ведром, кто чем попало. Волк прыгал, оторвал себе хвост и пустился без оглядки бежать. Хорошо же, уж я тебе отплачу, сестрица. Тем временем, пока волк отдувался своими боками, лисичка-сестричка захотела попробовать, не удастся ли ей еще что-нибудь стянуть. Забралась в одну избу, где бабы пекли блины, да попала головой в катку с тестом, вымазалась и бежит. А волк ей навстречу. Так-то ты учишь меня, а? Всего исколотили меня, а? Эх, волчику-братику, у тебя хоть кровь выступила, а у меня мозг.
Меня больнее твоего прибили. Я на силу плетусь. И то правда. Где уж тебе, сестрица, идти? Садись на меня, я тебя довезу. Лисичка села ему на спину, он ее и повез. Вот лисичка-сестричка сидит, да потихоньку напевает. Битый не битого везет, битый не битого везет. Что ты, сестрица, говоришь? Я, братец, говорю, битый битого везет. Так, сестрица, так. Ну что, ребятки, понравилась вам сказка? Хорошая сказка. Ой, устала я, спать пойду. И вам спокойной ночи, ребята. До новых встреч.